Всем привет, меня зовут Елисей, вы на моем канале смотрите мои видео. Это я уже кое раз говорю. Сейчас знаете, что я буду делать? Показывать вам, как жечь костер. Сначала разрывайте такой участок, берете как больше много коры и поджигаете. Дальше я вам все расскажу. Сейчас зажгу. Ой, сейчас уже. Начало дело. Пошло. Вот. И дальше берете сухих веток и обламываете их. Только маленьких берите. И потом все больше и больше. И таким образом делаете костер. И чем больше, тем лучше получается костер. И я, конечно же, очень рад, что мы сделали костер. И это все я сделал сам. Кстати, эта зажигалка мощная. Сейчас покажу вам. Я на самом плюсе ее держу. И она, мощная, показывает. И вот в итоге, как уже разгорел. И потом надо все больше и больше делать. Чем больше, тем лучше. И можно уже брать поленья прям такие и рубить топором. И смотрите, тут дым, а тут огонь. И я сколько говорю уже и. Вот. Тут всякие железки валяют. Ну, надо расчистить участок. Это специально надо сделать заранее. И все разложить. Очень хорошо. И посмотрите, там гора прикольная. Может на нее мне забраться и с нее побежать. И тут красиво как. Очень. Мы, кстати, на квадрике приехали. Путь был немного сложный через воду, потому что вода была вот такого размера. Ну, получается то, что мы как-то сюда доехали. Я сам решил. И мы, кстати, в Карелии, если кто не знал. И тут старая дорога Эссовская. Да, Эссов. И надо что ли говорить мне Белли? Я не знаю даже, что говорить. Белли. А то я много говорю и. Ну, буду говорить Б. Я хочу сказать и. И у нас заканчивается костер. Ну, надо еще продолжить, вдруг получается. Зачем же нам тогда топор? И, кстати, давайте я его вынесу и покажу. Вот. И у меня есть вопрос, чего это за железка такая? Кажется, тут был во сне. Всякое может быть.